Этими лицами писана паранойя. Старый убийца сон не оставляет воли, больно роли мои. Я готов поспорить, он один, я один. Оставь в покое, коли я неволен кровью моей. На горе ногой я закрою дверь и буду дышать в проеме. Меня не сломишь, лишив меня страха и лжи. Довольно, гори огнем или потуши. Серпантин, здесь больше нет